В Москве умер режиссер Сергей Соловьев. Ему было 77 лет. В январе прошлого года Соловьев пережил инсульт. Его госпитализировали в тяжелом состоянии. По некоторым данным, ситуация осложнялась диабетом и проблемами с сердцем. Соловьев окончил режиссерский факультет в ГИКа, на его счету 2 десятка фильмов, в том числе «Станционный смотритель», «Асса», «Черная роза», «Эмблема печали», «Красная роза», «Эмблема любви» и «Дом под звездным небом». В 80-х режиссер входил в жюри Венецианского кинофестиваля. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии.